Идут дожди, смывая печаль. Меня не жди, немного жаль. Целый день ждали сегодня дождя. Обещали часам к 5, 17. Но вот пришел только в 21 час. Дождь. Ливень. Тут у меня вот пересажены кабачки. 3 кабачка, которые у меня контрольные были посажены. Прикрыты были от солнца. Было сегодня очень жарко. Опять, наверное, градусов 28 было. Ну, так все потихоньку зеленеет. Картошка хорошо поднялась. Клубничка цветет. Так, все. Свеклка. Кабачки. А вот там посадила, вот вдалеке. Пересадила. Ой, какой дождь. 3 тыквы пересадила сегодня еще. Лилейничек. Красавчик. Сверкает. Сверкает. Сейчас загремит. Решила сей тюльпаны не выкапывать. Вот у меня, видите, листья все пожухли. Не буду выкапывать. Надо так-то выкопать, посушить. Думаю, только бы не начали расти заново. Вот что. Я упустила уже время, чтобы их выкопать. Вы что, все вот позже выкапывают? У меня как-то раньше отцветают. И раньше они гибнут. Ну, не знаю. Оставить решила. Лишнюю работу не стала делать. Посмотрю, что будет. Бочка полнёхонька. Он как свищет. Ох ты, перегнулся шланг. Надо поправить. Не выходит из бутылки. Что-то прижат он. Так, а там? А там, ну-ка. Нет, там хорошо уходит. Ничего не прижато. Сейчас поправлю этот. Ай! Не дотянусь. Ну, не хочет двигаться. О, все, пошла вода. Все. Ребята, времени 1:30 ночи. Страшный ветер, ураган. Вот посмотрите, что творится, как деревья гнет. Телефон из рук вырывают у меня, 2 руками держу. Это ужас, что делается. Совершенно не прошел ливень. Посмотрите, что делается с верхушками деревьев. Треплет. Это просто кошмар какой-то. Ужасно. Пожалуйста, что за погода у нас, а? Ёлки-палки.
пришла мешок снять. Поймать не могу. Боже мой. Вот это да. Ой, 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 ужас, ужас. Сейчас меня унесет. Боже, ужас. Ой, бедная яблоня у Людмилы. Как ее бедную мотыляет. Всю смородину обдует к чертовой бабушке. Какое ветрище. Ягодку набирают только. Все сейчас улетит. Чеснок. Лук. Ой, мама дорогая. Боже мой, это шутка у нас. Сейчас тут все улетит. Гремят все ложки, все ножницы. Все шпотыляется. Бог мой. Пойду еще форточку закрою. Теплица. Ой. Невозможно спать ведь. Дом трясется.